Она утверждает, что раньше могла летать. Подсохшую. Счастья не будет. Счастья не будет. Винить никого не пристало. Влажная глина застыла и формою стала. Стебель твердеет, столбом становясь лучевидным. Нам ли с тобой удивляться вещам очевидным? Будет тревожно, восторженно, сладко, свободно. Будет томительно, радостно, все что угодно. Счастья не будет. Оставь ожидания подросткам. Нынешний возраст подобен гаданию с воском. Жаркой в воде застывает и плачет гадалка. Миг между жизнью и смертью умрешь и не жалко. Больше не будет единственным нашим соблазном. Сделался разум стоглавым, беда несогласным. Будут метаться, за грань порываться без толку. Жизнь наша будет подглядывать в каждую щелку. Воск затвердел, не давая прямого ответа. Счастья не будет. А может и к лучшему это. Вольному воля. Ясность так это отчаяние сложного стихотворения. Ясность проколота снега. Вот он стиль пера. Нарисовался хлеба. Тендер, лак, смола. Образ хрустящая корка. Ломки в стиль стихи. Всполохи неплохи. Длящиеся недолго. И ожидание триггера. Выбор всего из двух. Фраза и тоном вслух. В небе от Ларса фон Триера. Вычурная палитра стилей от всех эпох. Вот и приходит срок главного в сути титра. Как бы припухлость губ, сбросивших эту фразу. И понимаешь сразу, голос предельно груб. Вот переломное время, эклектика всех начал. Голос уже кричал, это стихотворение. Ясность проколотость чувств. Голос уже охрип, и раздается всхлип ритмами всех безумств. Музыка отыграла действию точный срок, и запустил, кто смог.